которые обеспечиваются центральным отоплением, газовым отоплением и тепловыми насосами. А также солнечными батареями, которые будут устанавливаться через месяц. У нас в высокой степени подготовка спортсменов теннисистов. Проводим сборную Украины. В спортивном зале одновременно могут заниматься 250 в смену, 2500 детей в день. Нам осталось 14,5 миллионов для того, чтобы обеспечить настройку, обеспечить дополнительное оборудование. Ну, в принципе, подрядчик вызвал свое финансирование. Нам осталось закрыть. Рассчитаться надо. Рассчитаться, чтобы податься на ДАБИ и закрыть. Ну, для того, чтобы сдать объект, нужно показать полный расчет за объект. В этом есть проблема? В расчете? Нет проблем. Не будет же объект, какова его структура финансирования? Это Все в бюджет, да? нет, в плане строительства? Да. Нет, в плане строительства стоимость 166 миллионов, оплачено 151, из них 69 государственный, 47 областной и 38 городской. Отлично. Как раз 3 вида бюджета участвуют. Да. Государственный, областной, городской. Вот Прекрасно. если бы нам 14,5 метров поделить, для нас было важно выдержать 25 метров. 25,02. Сколько дорожек? 6? 6 дорожек, да. А глубина? 165. Так, технологічне обладнання внизу. Вот там находится полностью система фильтрации. Подогрев осуществляется газовыми котлами. Мощность 128 киловатт. Подогрев идет. Система вентиляции, сушка, система РВИ, встроенная вентиляция. Это все смонтированная работа. Я потом просто показываю, что каждый зал, он отвечает за подготовку своих групп мышц и необходим разноплановый. Их объединить в одном зале не представляется возможным. Центральная городская больница. Общий бюджет 131 миллион. Бюджетным назначением прописано еще 6 миллионов 300, осталось 107 миллионов, чтобы мы полностью все завершили. Приемное отделение обществительной работы завершены. Не установлен рентгенаппарат, потому что мы ждем разрядку мозга на установку. Оборудование у нас есть полностью. По МРТ КТ установлен, УЗИ установлен. МРТ ждем плановое поступление в наше приемное отделение. Список необходимого оборудования сейчас мы согласовываем с администрацией для того, чтобы операционную оснастить и кабинет по оказанию неотложной помощи. Особенность данной нашей больницы, она является опорной. Она оказывает медицинские услуги 3 многообразованным районам: Измаильскому, Болградскому и Белгород-Днестровскому частично. В данной больнице, мы сейчас находимся вот корпус, вот он идет, значит, будет строиться кислородная станция полностью с учетом опыта обеспечения кислорода больным ковидом. Будет строиться своя подстанция. У нас строится 2 лифта. Вот они. В приемном отделении мы сейчас находимся. Это взрослое приемное отделение. Чуть раньше детское приемное отделение. Они разделены. И, соответственно, находятся все кабинеты, которые соответствуют европейским стандартам. Мы можем сейчас пройти и посмотреть. Силами города и привлечением европейских проектов финансирования у нас полностью реконструировано детское отделение. Это 3-й этаж. Планируется
реконструировать всю больницу за эти деньги. Это 270 мест, улучшенное размещение больных. Это в палате будет находиться горячее водоснабжение, душевые, необходимость ванны, двухместные палаты. Будет полностью реконструирована хирургия. Хирургия является для нас базовым, 60 койко-мест. На нем основывается центральная городская больница. Мы оказываем наши приоритеты, это неврология, это детство, это перинатальный центр, кто расположен везде в этом комплексе. Он, здесь его на картинке нет, он находится по диагонали на 80 мест. Перинатальный центр тоже сегодня оборудован необходимой палатой интенсивной терапии. Мы завершили работы по реанимации детской. У нас 2 реанимации. Детская, есть взрослая реанимация, есть детская реанимация для немовлят и для более старших детей. Поэтому кислородная станция будет строиться с учетом расчета на одного больного. Мы получили опыт лечения больных в Дунайской областной больнице, поэтому мы знаем, какая будет кислородная станция. Велике будівництво, по програмі «Велике будівництво» було виділено 8 мільйонів, були освоєні, і додатково 3,5 мільйони у нас було в Білгород-Дністровськ не освоєно, але перед Новим роком вони освоїли ці кошти. Тому 1,5 мільйонів повністю освоєні, обладнання все отримали, рентгенапарат, УЗІ-апарат і КТ. Все встановлено, зараз підготовлено рентген буде встановлений, тому що бригада захворіла інженерів. Також готова кімната у них під МРТ обладнання, яку ми чекаємо все ж таки. Маємо надію, що отримаємо. Сегодня 230 больных, из них требует компьютерного диагностирования, причем 15 человек. Смотрите, я понимаю, что приемное отделение работает круглосуточно, принимая людей. Но это не ургентная ситуация. Да? Сюда будут приходить люди для того, чтобы делать исследования. Мой вопрос заключается в том, понимая, что спрос на эту услугу больше, чем 8-часовой рабочий день, если у вас возможность работать в 2 смены, в 3 смены. Во многих странах эта аппаратура работает круглосуточно. Люди записываются на 3 часа ночи, на 4 часа ночи, когда есть спрос на это. У нас единственная ургентная больница. Для того потрібна певна кількість співробітників. 95% лікарня забезпечена лікарями молодшими, середніми лікарями. У нас единственная на юге Одесской области больница оказывает ургентную помощь. Работающая круглосуточно. Я розумію, що об'єм цього проєкту, він значно більший, ніж просто приймальне відділення. І це добре, це супер, ми цілком це підтримуємо.